Всем привет! Давайте посмотрим. Стучит, гремит, на пороге дверь отворяет. Что было, что будет, чем дело кончится, чем сердечко ваше успокоится. Стучит. Человечек, который хочет как-то вас обхитрить, заманить. Но это еще карта может показать работа такая. Тяжеловатая работа, что очень много надо поработать, но не без хитрости. Гремит. Ух, некий мужчина к вам торопится, прям вот уже врывается в вашу жизнь. Прям, видите, гремит копытами. На пороге. На пороге опять же какой-то обман, хитрость. Возможно, от женщины будут исходить, будут льстить, зубки заговаривать, но при этом что-то попытаться, ну, как-то навредить вам. Дверь отворяет вашу. Карта ребенок. Новые начинания, новое движение. Возможно, кто-то узнает о беременности, возможно, кто-то действительно скоро родит или узнает о чьей-то беременности, роды, либо что-то новое начинание, новые интересы, по-детски легкое. Что было в недавнем прошлом? Что-то отмели из своей жизни, прям выметали, знаете, как кнутом и пряником, то есть и вроде бы и желание, и страсть какая-то была ваша, но это нужно было, ну, как бы убирать из своей жизни, поэтому вы что-то вымели. Что будет? Будет переоценка ценностей, прощание со старым, будете что-то отпускать, причем такое, что-то из прошлого обратно в прошлое навсегда. Так что будете завершать некий этап своей жизни. Для кого-то это может быть расход, расставание, разводы, уход с работы, менять на новую. Поэтому будет завершение чего-то. Дело кончится стабильностью. Наконец-то вы найдете свое место, остепенитесь, все устаканится и будет спокойное, ну, и вам, и вокруг. И ваше сердечко успокоится. Карта птицы, много разговоров, переговоров, общения, переписки, движения, сплетни, болтовня. Очень будет много разговаривать, радоваться будете, что есть с кем пообщаться, о чем поговорить. То есть, ну, такая некоторая сфера, да, больше общения. И совет вам от карт. Солнышко, светите, радуйтесь, дарите хорошие эмоции, принимайте хорошие эмоции, наслаждения. Радуйтесь, у вас нет, скажем так, повода для печали, только хорошие новости вас порадуют. Удачи вам!